Да, тащи сюда. Надо ближе. Безопасный костер. Да, я тоже хотел сказать, не успел. Шойгу заценил бы. Давай, Одри, до крыши посадим сюда сверху. Занимаем боевые позиции. Первым на плот выходят сосиски. Только давайте, чтобы было это видно конструкцию. Ой, с этой стороны так это жарит. Лёш, смотри, какую серьезную замутили. Осторожно, как вентилятор. Давай подержу собаку. Нет, я бы собаку. Равнение! Налево! Да мне не видно меня! Из подмышки отлично торчит. Андрюшу видно. Убери руку, меня не видно. Убери еще раз. Прикольно! Собака вообще прям. Здесь с ума просто сошли. Сейчас я тебя заменю, Толь. Я люблю дурдом, я люблю дурдом, я люблю дурдом, я люблю дурдом, я люблю дурдом. Давай собаку сейчас с костром посадим. Давай, сейчас мое. Оп. Толян, ты встань с этого, с воды, пофоткай. Вот охуенно оттуда фотка. Все, сваливается. Конструкция. Не задевайте эту штуку вообще. Я так возьму все, пожарить. Не, просто надо палочки не задевать. Да ну да, я говорю, неудобно сделали. Надо было гнездо сделать. Вот ты, давай я так прям. Быстрее. Настя, ты мешкаешь. Да, лучше быстрее, а то Толя даже губу умудрил с варганом прищемить, а около такого... Это может быть крайне опасно, да. Давай жар сосиски. У тебя просто дар, как ты умудрил... Сосиски, Артем. Сосиски Жарь я. Надо быстрее их опалить. Выкоптить. Что ты взял? Я тебе сейчас это пожарю. Да, я сама буду. На, все, готово. Хлеб надо. Дай мне. По-моему, они уже готовы, их можно есть. Так, даже понял, жжет. Долго эта херня стоит. Она плывет или идет? А, не задевайте палки. Она, вот. А я твою дожарил. Нет, сейчас все что-нибудь принесет.